Когда-то, много лет назад, в одном далеком северном крае, маленькая девочка нашла в заснеженном лесу почти умирающего волчонка. Это случилось во время поездки ее семьи на Аляску, недалеко от густых хвойных лесов и горных хребтов, где судьба столкнула двух существ, одинаково слабых и одиноких. Девочку звали Эмили Картер, ей было всего 8 лет, и большую часть своей жизни она боролась с тяжелой болезнью – лейкемией. Ее тело было хрупким, волосы почти исчезли из-за лечения, но в глазах жила редкая, взрослая решимость. Когда она увидела истощенного волчонка, замерзшего, обезвоженного и брошенного среди снега, она сразу поняла – если уйти, он не выживет. Вопреки страхам взрослых, спорам лесников и строгим правилам природного заповедника, волчонка решили спасти. Его стая, вероятно, погибла от рук браконьеров. Благодаря связям врача-натуралиста, доктора Льюиса Ховарда, были получены временные разрешения. Волчонка назвали Кайро, в честь города Каира, где Эмили проходила экспериментальное лечение. Так началась их общая история. Семья Картеров вернулась в Канаду на удаленное ранчо в провинции Альберта, неподалеку от лесных долин и озер. Там Кайро рос, сначала беспомощным детенышем, затем сильным молодым волком. Отец Эмили, архитектор Дэниел Картер, перестроил часть дома в безопасное убежище. Мать, Сьюзен, имевшая ветеринарный опыт, следила за здоровьем животного. Но главным в жизни Кайро была Эмили. Она кормила его по расписанию, вела записи веса и роста, читала ему книги о дикой природе, словно напоминая, кем он должен стать. В тяжелые дни после химиотерапии Кайро тихо лежал рядом, будто чувствовал ее боль. Их связь была странной, глубокой и почти необъяснимой. Со временем стало ясно. Волк растет слишком быстро. Его силы и природные инстинкты брали верх. Когда Кайро исполнился год, власти провинции потребовали передать его в специализированный природный центр. После долгих споров был найден компромисс. Волк отправится в охраняемую лесную территорию на севере Канады, а Эмили сможет иногда его навещать. Прощание было мучительным. Эмили уезжала лечиться в Ванкувер, а Кайро становиться тем, кем он родился быть. Их пути разошлись. Прошло 7 лет. Эмили выросла. Ее борьба с болезнью была тяжелой. Рецидивы, новые курсы лечения, долгие месяцы в больницах. Но к 15 годам врачи объявили устойчивую ремиссию. Девочка, когда-то спасшая волчонка, стала молодой женщиной с тихой силой внутри. Она увлеклась фотографией дикой природы, работала волонтером в реабилитационных центрах и открыто говорила о сложной этике взаимодействия человека и животных. Ее история снова появилась в публичном пространстве и вызвала споры. Кто-то обвинял семью в том, что они приручили дикого зверя, не понимая, что все было гораздо сложнее. Именно тогда пришло тревожное сообщение. Заповедник на севере Канады столкнулся с финансовым кризисом. Хуже того, взрослый волк Кайро начал вести себя нестабильно. Он отдалился от стаи, отказывался от еды, проявлял признаки сильного стресса. Специалисты предположили, что ранняя связь с человеком могла оставить глубокий след. Они решились на отчаянный шаг. Пригласили Эмили. Встреча проходила через прочное защитное стекло. Никакого контакта, только наблюдение. Когда Кайро появился, он был уже не тем волчонком, которого она знала. Огромный, сильный, дикий. Сначала никакого узнавания. Сердце Эмили сжалось. Но затем волк подошел ближе, прижал лапу к стеклу, издал низкий протяжный звук и сел напротив нее так же, как когда-то, слушая ее голос. В этот момент тревога разорвала тишину. На территорию заповедника проникли браконьеры. Они знали, кого ищут. Знаменитый волк, воспитанный девочкой, стоил больших денег. В хаосе Эмили, не думая о риске, побежала предупредить Кайро. Она оказалась лицом к лицу с преступниками и с судьбой. Когда браконьеры приготовили транквилизатор, из леса вырвался волк. Кайро атаковал, но, услышав голос Эмили, резко остановился.
Этого мгновения хватило, чтобы злоумышленники попытались сбежать. Машина сорвалась с места, и именно Кайра бросился на перерез, защищая не себя, а ее.